Александр Иванович, Дмитриев. Он, подарил, Дмитриев, он подарил эту машину для батальона Айдар. Ребята ее сделали. А завтра, завтра эта машина уйдет на фронт. Будет возить раненых бойцов. Меня спрашивали, не жалко ли мне отдавать машину. Я говорю, что в молодости мы этот город строили. И заводы строили, профилактории, санатории вот эти, вот, считали, что наши дети и внуки будут жить в свободной, красивой стране. А получилось, что пришли Януковичи, построили олигархический, вот этот, клан, клан, клан строй, разграбили страну, превратили народ в наемных э, работников, и получилось, что мы, вот, Никто. Почему мы встали тогда на Майдане? То сейчас я говорю, это дарю именно с той целью, чтобы ребята могли спокойно воевать и спасать жизни тех, которые пострадали. Слава Украине! Слава Украине!